человек никакой не поймет, пока там. Это надо было просто все пройти. Мы думали, мы там да, и останемся, мы каждый день нас бомбили. Уже никто не надеялся, что мы вообще выйдем оттуда. Мы по приказу президента тогда выходили 15 мая. Потом, когда уже с Селеновки нас развозили по, по, зонам, тогда уже, да, было покельно. Только в армии я сложилось, что я стал на кухню. Я как-то один сделал бутерброд с кашей и потом весь барак, все, вся зона Я, я працюю кухар горячего цеха, повар в ресторане. Все горячие блюда, супы, мясо, ребра, духовки, ну все делаем для гостей. Подготовку, да, бизнес-ланч у нас есть, подготовка продуктов, все разогревается, готовится, нарезается. Начинается рабочий день с полдесятого и до десяти. Еще, когда заканчивал школу, в Мариуполе хотел поступить. У нас там уч училище на повара. Не было места, я не успел. А тут, так вот, в армии, сложилось, что я стал на кухню. Я никогда не был військовым. 24-го, когда они на начали к нам идти в Мариуполе, я просто работал, занимались ритейлинг-мойками. Был еще на мойке, тогда охранял ее. И 2 марта пошел. ТРО наша Мариупольская. Прикомандировали Козову и все время был с азовцами И вот так попал на войну, никогда не ожидал, что я буду еще воевать. Что попаду в, такую, в такой ад. Рассказать этого человек никакой не поймет, пока там это надо было просто все пройти. Сначала был водителем, возил оператора дронов. Это было очень страшно с ним ездить, конечно. Жалко, он там и остался. Тоже Митеска, Николай. Но ну, был такой боевый парень. И любое время суток без света, без ничего, чего, за рулем вывозил его. 15 апреля по 15 мая до выхода в плен. Мы думали, мы там да, останемся, мы каждый день нас бомбили, но уже никто не надеялся, что мы вообще выйдем оттуда. Да То тогда -то уже было все на позитиве, уже, уже на адреналине. Уже тогда уже чувствовался как висковый, уже, уже было не страшно. уже. Вы даже не, лучше это не говорите. С просроченных продуктов все готовили. Все, что было, все готовили. Одно действительно хорошо что У вас застали было воды много в заводе, потому что людям выдавали и чай. Ну и каши у нас были. Каш с кашей готовили. Ну и продукты были там находили. У нас склад разбомбили и там выкапывали и уже просроч. Все уже протухшее. Ну проходилось этого вот даже готовить. Ну, получалось все вкусно. Переваривали, пережаривали. Живы-здоровы. Азовцам понравилось. Я один раз приготовил там на штабе еду какую-то. Они говорят, о, можешь у нас поваром. мы поставили меня старшим поваром. Я был в бункере старшим поваром. Вот этот месяц, когда мы уже были, со мной азовтали все. Мы по приказу президента тогда выходили 15 мая. 16 15 по приказу президента Редис, наш, который сам был командир Мариупольского тогда вот этого организона, вин с, с, с Турцией там что они там с президентом вин ходил на разговоры с российскими, ну и мы тоже сдались по приказу президента. первом месяце нас, пока мы в Еленовку нас вывозили, никто нас не трогал. Потом, когда уже с Еленовки нас развозили по, зонам, тогда уже, да, было пекельно. Да, ну, все, что можно, что можно делать дубинками. Я пока был полгода в плену, я выучил 16 песен, там, в которых нам давали, и давали время, там, 4 часа выучить песни. И что, кто не пел, тот, новость ну, сразу же на плац делали неприятные вещи. Сразу карала. Каждый запотребовал. Ну, каждого, как, знаете, кто, каждый свой клубочек. Там, те, те там, те, там. Про, про, что, меня, еще, так, как... про еду. Потому что всегда хотелось есть. Там, мы, ну, всегда голодные. Про еду. Все. Про, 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 рецепты, кто, как выйдет, будет что готовить. Потому что хотелось сюда есть. Все. Вот это единственное, что у нас было. Перловка, пшеничка, все. Ячка, это у нас хороший день, значит, если ячку дали. Там давали по времени, есть сильно не посидишь, поэтому приходилось быстро исты, быстро придумывать что-нибудь, как вкуснее это все сделать, как эту кашу, потому что она не никакая где, на воде. Я как-то один сделал бутерброд с кашей. И потом весь барак, все сезоны делали наши. Все ребята понравилось, как делали. Я делал бутерброд с кашей. Тоже там мое блюдо было. Сам придумал, и все начали так делать. Там сильно же такого не придумаешь. Одна каша. 3 ноября у меня был обмен. 22 -го года. Тебя везут в КамАЗе за, за, скрученным, заверченным. Страх был и все. Куда везут, непонятно. А нас сразу поз... начали звонить, нам телефоны дали. И с... нам врачи сразу, были врачи рядом, все реты нам дали, вот, что... потому что мы их хотели сильно покурить. И нам раздали все реты. Слава Украине! Реабилитация, да. Я без ранения был, только контузия. После ВЛК я вернулся опять на службу. Служил. Когда я уволился? Год назад, получается. Вышел, когда с плена уже. Меня на кухню поставили, и так как-то все время с кухни. Ну, люблю, люблю готовить. И, а потом, когда предложили поехать во по Францию, это мечта моя была стать поваром. И вот, люблю готовить. И согласился, и меня дали мне такую путевку. И поехал, учился. Была подготовка два месяца, долго было. Пока билеты, пока в наш логистику нам как сделали, чтобы мы доехали за ни день не останавливались. И вот в течение двух месяцев это все длилось и уехали в середине лета мы уехали во Францию. А нам дали здание, мы там сделали ресторан сами. И сами все начали принимать гостей местных. К каждый раз э, с сами переводчики были, мы подходили к клиентам. Бонжу, месье, бонжу, мадам. Из Украины были гости у нас, люди, которые беженцы. Для них все, мы два раза в неделю мы готовили. Выконывали все. Они всегда хвалили. А шоу, как на самом деле, всегда хвалили. Всегда говорят, молчи, молчи. Они уже начали понимать наш язык уже. Николас, всегда Николас. Мне напоминало, когда я смотрел «Мастер-шеф», у нас просто не было вот этой камеры, которая там отдельно, где там они съемки делали, чтобы за кого-то что-то сказать. Все на друг друга злятся, все кто-то хочет показать лучших. Я фоткаю. Ты видео снимаешь? Да. Пока что... Пока что... У нас же было трое ребят в Вискове, и все гражданские были девочки. Но у нас было стычки постоянно. Мы все равно не давали себя в обиду. До сих пор шефы с нами один связывается, пишет нам через Google переводчик, спрашивает, как вы там, что вот, ну и шефы обещали к концу войны приедут к нам сюда. Кто где будет работать, они приедут. Пока здесь, да, пока у меня я аж в армии познакомился с девчонкой с Каменского и после всего вот этого на войне встретил еще любимого. Теж приїхала мне в Покровське, я служив там і теж попала в армію. Вона постійно вона ж не готує мене вдома. Я готовлю тільки я. У мене там вчера вчора і сьогодні. У мене там все змариноване, кожен день стоїть. Коли я в выходной, у мене кожен день, что-то я подумаю. Він мене дивує протягом двох років стравами. Я не готую вдома, готую тільки він. Тут була в нас одна, одна страва, я картопля, дзвонілію. Это было, в шедевр. Mm -hmm. Так, так, придумал, да. Каждый день там покупаю приправы разные, там уже даже не знал, что такие приправы есть, и экспериментирую и все. А вам что, наибольшее подобаете выпивать? Мясо, мясное блюдо, это мне не нравится. Люблю с мясом любую, любую процедуру, все, все, чтобы было с мясом связано. рыба и мясо. Ну, пока у меня это же я как еще практика. Пока как после школы еще учусь, набираюсь навыка, а дальше будет видно уже, куда пойти. Это мое с детства. Стать было. Но она так не сбылась, а сбылась уже вот в таком возрасте.